Всем привет, с вами Роман Игроман, ну не Роман Игроман, а уже Савер Геймер, потому что я уже перевел свой канал. Добро пожаловать и добро пожаловать на новое видео. И, ребята, слушайте, мой канал уже теперь назовут не Роман Игроман, а Савер Геймер. Вот. Вот, поздоровайтесь, Савер Геймер, это я. Да, ребят, это я, всем привет. И сегодня будем с вами какого-то выживать в самолете непонятном. Там какие-то чуваки. Что это было? Странно, ребят. Это что-то там говорят так. Айхап, ну. Я немножко знаю английский, но так немножко. Может, дайте посмотреть. Мужик, хватит говорить, да пофиг на тебя, ну. Самое главное, что? Что пора? Мужик. У меня есть нормально. Может там где-то? Так. Пропустите меня. Мне нельзя пока что туда, хорошо. О, так, понял. Так, ребят, что там дальше делать, ничего не понятно. Так, можно туда зайти? Нельзя туда зайти, ребят. Понятно это все. Это что такое? Странно. О! Дай мне сесть. Алло. Ладно. Блин, что-то... Подождите, ребят. Что это? Ого. Ребят, это пасхалка Титаника. Смотрите, там же... Это самая лодка с режима Титаника. Вы же помните, как мы играли же Титаник. Да точно. Опа, это что? Это что, будем драться? О, да. Это что надо так, типа, ломать? Ну да, странно. Да... Ладно, пофиг. Ну. Нет, что с тобой? Это что такое? Надо. Да, пожалуйста, блин, мы уже падаем. Сколько же так можно делать? Давай посмотрим, как там. Все нормально, в принципе, что такое? Девочка, ты что, офигела? Пипец, как так можно выжить? Как это выжить? Ну когда уже, наконец-то уже. Сделай это. Оп. Это что такое? Ребят, странно. Я такое никогда не слышу. Ребят, я готов. Я готов что-то делать. Мне что-то страшное, ребят, немножко. Что дальше будет? Все, я открываю. Так, ребят, все. Ломаем, давайте. На, как это можно? Так, ребят, блин, давайте-ка, не расслабляемся. Мы же с вами слабаки, ребят. Давайте-ка, на. Ой, прости. Не бей меня так. Подождите, мужики. На тебе, на. О, вот, ребят, видели? Не бей меня. На. Ребят, видите, там прямо туши. Мужик, помогай, да ё-моё. И я тебя убью. Давай, ну, бей, ну. Как так можно? На тебе, на. Блин, ребята, я не хочу умирать. Ну все, давай, на. 10 секунд, ребят, 10. 9. 8. Ребят, 8. 7. Все. Скоро 5 секунд. 6 сразу. 6. 5. 4. Да ну нафиг. 3. Все, ребят. Ну-ка, 3. 2. 1. Давайте, единичку, давай. Давай. Ну, опа. Давайте-ка, ребят, давайте-ка. Оп, ребят, мы прошли с вами.
Так. Нет, ребят, я... Чё? Ой-ой. Что? Это что такое, ребят? Опа, гора там видно. Это что, мы прилетим? О! Вы видели, ребят? Вот. Не умирай, не умирай. А, я умер. Нет, ребят, давайте сейчас посмотрим, как там умерла все жертва. И все, я... Все, ребят. Ну-ка, такие. Офигеть. Блин. Самолетику не повезло. Да, самолет. Не повезло тебе. А это что такое? Это может прилететь, типа. Девушка! Это кто там? Это мальчик! Откуда у него такое? Странно. Да. А, если покрадусь, то все, мне пердык. Вы что там летаете, Странно. Ну что же там делать? Ничего не понятно. Мы что, будем здесь ночевать и ждать помощь? Ну-ка, я кричу. Помощь! Ребят, смешно. Так, что же дальше делать? Ничего не понятно. Лол! Ха! Это вот этот чел, который говорил. Вот тут лол, прикол. Здорово, лол. Но я вот Савер Геймер. Ну, был роман граммар тебе. Савер Гейм. Ребята, это вы думаете, что я прошу? Нет, это я с этим лолом говорю. Лол, лола. Прикол. Так. Чё? Ребят, чё? Мы что, только будем там стоять? Хорошо, давайте засну. Ладно, я шутил. Это пранк. Ну, я жду. Это ж... Так, опа. Это создатели игр. Так, это кто придумал игру? Так, Титаник есть, это с вами гейм. А что есть еще какая-то игра? Есть. Вот Британик мы с вами играли. Вот. Так, понятно, это что такое? Я могу что быть с кем-то? Да, ну нафиг. Так, ребята, это я куда иду? Телепорт. Подожди. А, это самолет наш, ребят. Тут нельзя телепортнуться, наверное, не подойти, ладно? Подожди. Это странно. Так, подними. Чего? Как это так возможно, ребят? Странно. Ничего себе. Вот так. Я флеш. Опа, подождите, ребят. Это что, какой-то еще один режим? А, нет, это какой-то Anime Friends. Тут не написано play. И все так дело. Так, я не могу что-то быть с кем-то. Это странно. Так, Нубика же. Так, не, спасибо. Да пофиг на это. О, это же... Подождите, так, не, подожди. Так, я неизвестно. Все. Это Нубик, ребят, какой-то. Я не знаю, как его зовут. Но я буду называть Вася. Его Вася буду называть. Ну что, ребят. Давайте еще посмотрим, что там есть. Пока что не будем заканчивать. Так. О, это мы еще не смотрим. Это что? Main Obi. Это Роблоксы. Стой, не сколько Роблоксов? 49 Роблоксов и 80. А, это было раньше 80, а теперь 49. Ребят, мы с вами проходили Титаник и Британик. И давайте так. И смотрите, роликом будет 2 лайка, если я сниму вот эту игру с нами гейм. Короче. Ну да. Так, опа! И что? Это спасалка с Титаника, ребят! Так, ну-ка, Виллер, так, ну-ка, иду. И Титаник, все, Титаник. Мужики, дайте ко мне залезть. Нет, нельзя, наверное. А, нет, можно, ребят, видите вот это. Все. Я залез. Все, это, ребят, типа думают, что это воспринимание Титаники.
Мы что, будем лететь как голуби здесь? Ой, ребят, кстати, а куда это видео? Так, а ну-ка. Это что такое? Вип? Опа, ну-ка, подождите, я пойду туда. Она там все равно куда-то ведет. Не, ребят, я пойду, потому что это хочу увидеть. Что это у нас? И это что такое? А, это вип, ладно. Так, ребят, я уже умер, типа, для так, чтобы я тут... Так, чё? Ладно, ребят, мы будем с вами прощаться. Ставьте лайк под этим видео, подписывайтесь на мой канал. С вами был я, Роман Игроман, ну, Сайвер Геймер уже. Всем пока!